после Майдана. Я вам коротко представлю нашего спикера. Тарас Качка, руководитель Центра реформ УКМЦ, человек, который каждый день делает брифинги по реформам, передает, что было сделано, что делается. Тарас в прошлом также являлся одним из переговорников с украинской стороны по соглашению ассоциации. То есть этот документ, который в том числе, в том числе писался Тарасом. Он был также вице-президентом американской Я прошу прощения, раз еще от лица там, организатора с российской стороны. А, на самом деле, э, очень понравилось ваше выступление предыдущее, э, и до этого еще визит был. И самые интересные были моменты вот для всех нас людей, может быть, для этой группы будет интересно, когда вы рассказывали потом какие-то примеры, как э, экономика и как отдельные предприятия страны находят выход на западный рынок совершенно неожиданно. Это просто вот, потрясло всех абсолютно. Спасибо. Хорошо, спасибо. О По да, думаю, что поговорим отдельно. То есть, в принципе, достаточно сложно там, говорить говорить о реформах в Украине, потому что всего очень много происходит и очень много всего не происходит. То есть, у нас совершенно нормальная ситуация, что если посмотреть там мониторинг прессы, вообще мнение, то то по большому счету можно найти как бы, там, полярные точки зрения по как поводу бы, того, что общество не воспринимает реформы, что общество говорит о том, что все идет там, в неправильном направлении. А с другой стороны, есть очень много каких-то позитивных свидетельств, и просто все как бы, очень часто зависит от, от публики, которая оценивает оценивает ход реформ и если говорить о том, что у нас как бы сейчас как бы такая общая картина того, что происходит в стране, безусловно, все крутится вокруг нормализации государственных финансов. Это очень большая и сложная программа с сотрудничества с Международным валютным фондом, реструктуризация э, внешнего долга. Э, все следим просто, реально практически каждый стал специалистом в реструктуризации э, внешнего долга, потому что буквально там, на прошлой неделе там, состоялась встреча одна, где формально подписали а реструктуризацию, там 75 процентов держателей участвуют облигаций а, 28 октября следующая встреча в Лондоне. Все следят на, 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 на микрофонах, но что в целом очень интересно, это то, что вот эта вот история сотрудничества с Международным фондом и реструктуризацией показала, что в, в отличие от всех предыдущих истории отношений с Международным валютным фондом. А, наше сотрудничество, наконец, оно не только началось, но начало реализоваться, потому что очень долго были шутки по поводу того, что большого умения взять первый транш от МВФ нет, то самая большая сложность взять второй транш от МВФ, потому что несколько раз Украина начинала программу сотрудничества и не могла выполнять условия потому что, в отсутствие каких-то нежелания проводить реформы, привело к тому, что с МВФ мы, мы не сотрудничали. А В нынешних условиях у нас ситуация кардинально противоположная. То есть, когда мы говорим о МВФ, это на самом деле не только деньги, не только макрофинансовые показатели, это не только вопросы там инфляции, не только вопросы уровня госдолга, не только уровень баланса бюджета, но и такие вещи как борьба с коррупцией, реформа рынка базы электроэнергии. Это вопросы, вопросы там, управления государственной собственностью, вопросы приватизации. В итоге практически все основные реформы, которые происходят, они очень сильно завязаны на сотруд... вписаны в инфраструктуру сотрудничества с Международным валютным фондом. То есть это уже вопрос не только денег, но и реформ в целом. И исходя из того, что мы худо-бедно под давлением разных игроков и продвигаемся по этим структурным маякам, то есть вот, если вы посчитаете прессу о международном фоне, у нас такой вот самый ключевой термин – это структурные маяки. Структурные маяки – это успех или как бы, продвижение в той или иной реформе. И по этим структурным маякам мы худо-бедно продвигаемся. И тот факт, что мы все-таки продвигаемся, говорит о том, что у нас как бы очень хорошая зацепка с валютным фондом, с Мировым банком, Европейским банком для развития, с Европейским Союзом, с Соединенными Штатами и Японией, которые являются суверенными кредиторами или базовыми кредиторами Украины. И поэтому там вопросы реструктуризации, там, дефолта, они как бы уже становятся более техническими. Хотя это тоже, в свою очередь, один из структурных наектов. Вот, поэтому это вот такой общий, общий ландшафт uh, того, что происходит.